Этот дом ничем не отличается от других, лишь с той разницей, что здесь действуют свои законы и правила. К такому выводу жители пришли после того, как в своих почтовых ящиках увидели квитанции с интересным пояснением. Долги своих недобросовестных соседей должны погашать все вместе, даже те, кто уже исправно оплатил услуги. Она еще и говорит, а вы знаете у вас сколько задолжников? Мы эту сумму разделили на всех, чтобы ее погасить. Я говорю, причем мы? добросовестные, как говорится, квартиры, съемщики, платильщики, да, в основном пенсионеры, должны гасить за кого-то. Я говорю, вот с нашей стороны, здесь парикмахерская, там юридическая консультация. У них свет, там фены, все горит, все мотает. Ладно, на свой счетчик, да, так на общедомовой. на общедомовой идет. А делят-то на всех. Мы-то при чем? Самой управляющей компании уверяет, что жители неправильно трактуют обращение. Коммунальная организация всего лишь просит людей вовремя оплачивать услуги обращаю ваше внимание на платежную дисциплину ежемесячную для того, чтобы данные были точные и своевременные, и никто ни за кого не оплачивал расход киловатт. Вот это то, что там написано. Ну а жители настроены решительно. Следующий их шаг – обращением в государственную жилищную инспекцию.